гад. Я видел перерубленного гада, обвитый щупальцами и слизью собственных изображений. Он еще корчился и судорожно поднимая голову, и продолжал. Он грозил еще, грозил без силы. Я прочел фельетон о возвышенном писаке, заплевывая собственной слюной, выбранной мною собственных мерзостей, он тоже корчился и кривлялся. Он упоминал о барьере, он предлагал поединкам лучшую честь, свою честь. Я вспомнил о том перерубленном гаде с его бессильным жалом.